Мама, если меня кто-то будет спрашивать, то меня нет, я пошел на войну. Хорошо, только недалеко, чтобы я видела, Лень. Мама, что значит недалеко? Я царь, я иду на войну. Какой ты царь, Леня, ты поц. Стой, слушай, что мама тебе говорит. Хорошо. Ты покушал? Да, мама, я покушал. Шапку взял? Мама, нахера мне шапка? Я на войну иду. Что значит нахера тебе шапка? Ты что, забыл, что у тебя больные уши, Леня? Мама, когда вы перестанете орать мне в уши, они станут здоровыми. А что это ты идешь на войну в свадебных туфлях, Леня? А если ты их сносишь, то в чем я тебя буду хоронить? Мама, как вам не стыдно, что вы мне про похороны рассказываете перед тем, как я пойду на войну? А что, если после войны мне не с кем будет об этом говорить? Мама, не бесите меня! Леня, не напрягайся, пресс лопнет. Я пошел на войну, мама. Иди. Я предупреждаю, я уже ухожу умирать. Я поняла, иди. Мама, я уже ухожу, мама. Хорошо, иди. Мама, я открываю дверь, мама. Я поняла. А что вы тогда не плачете, мама? Леня, ты уйдешь, я буду плакать. А что же я за сын такой, если я свою родную маму довел до слез? Может, мне не уходить? Не, иди. Ладно, я пошел. Подожди. Мама, что такое, мамочка? Вам плохо, мне остаться, да, мама? Леня, сынок, ты в туалет сходил. Мама, нас 300 человек, их 200 тысяч. Как вы думаете, сколько раз я уже сходил в туалет? Молодец.